Погодные условия – раз. Второе – четыре дня назад была кубковая игра в очень приличном темпе. И сегодня как бы чувствовалось, что… Я не скажу, что там сил нам не хватало. Вот именно эмоционального запала, конечно, хотелось бы, чтобы он, этот тонус был выше. Поэтому такая, надо дать должное, Тернополь грамотно защищался перекрывал зоны, и практически у нас и моментов не было таких, чтобы можно их было чистыми голевыми назвать. Ну, так это футбол, и как бы хорошо, что молодой парень, местный воспитанник забил победный гол. То есть, это, я им говорил в перерыве, что сегодня команду не обыграете просто за счет какого-то мастерства. Надо включать эмоции, надо включать дополнительный резерв, который только в душе находится. Поэтому тут вот у него и получилось. Он справедливо и забил эту победу. После тяжелой кубковой игры первый тайм прошел, как будто команда в деревья на ногах бегала, а вторую побежала. Что изменилось? Как у вас получилось изменить? <связь> ну, я вот только что это комментировал, именно этот момент. Понимаете, такие игры, как кубковая, когда играешь с соперником, который выше классом. Очень много эмоциональных сил отдается. Поэтому здесь самое главное именно эмоции. Как бы понятно, они не получили немножко в перерыве в бучку, естественно, гири отпали чуть-чуть. По такой игре Вайциховский или даже то же самое Санди выглядит предпочтительнее Черния, а Черния вышел вас. Ну, это вы так думаете. У тренера было другое мнение, поэтому и Черний играл. Высокий парень, по такой погоде очень важны стандарты, очень важны умения выиграть. И Черни, то есть Войцеховский и Сандея, они покреативнее, побыстрее футболисты. И когда во втором тайме появляются зоны, больше свободного пространства, по-любому, потому что команда соперника устает, появляются свободные зоны, и тогда легче и Сандею, и Войцеховскому использовать свои самые сильные качества. А когда насыщенная оборона, им очень тяжело э, что-то придумать. Тем более, что мы знали, что все-таки Тернополь будет больше защищаться, чем атаковать. Поэтому вот такой вариант был. Ну, во-первых, то, что касается Владюка Томова, они травмированы. Это, во-первых. Во-вторых, были разные планы и разные варианты. Но, понимаете, вводить сразу несколько футболистов это опасно. То есть можно было давать кому-то одному-двоим. В принципе, такие планы были. Ну, уже доверили ребятам. Почему? Потому что, в принципе, мы докупка у нас было 9, 9 дней. Мы готовились. Сейчас игра на четвертый, а потом игра на шестой день. То есть, в принципе, я думаю, что все ребята здесь восстановятся, которые сегодня играли. Но я очень боялся этой игры. Игры такие с командами, которые кажутся внизу. Там, как не хочешь, что не говори футболистам, психологически это их расхолаживает. И эти игры очень-очень опасны. Тут надо держать ухо востро. И поэтому Раз уж если бы вы вступили в лужу, то вступили те, которые играли. Тяжело бросать под танки тех ребят, которые не играли. И потом... Пропущенный первый, мы забили первый гол, еще какая-то активность поддержалась, а потом мы уступили инициативу противнику. Это был такой план или просто сами по себе откатились назад? назад? Во-первых, команда проигрывающая ей по любому надо идти вперед. Ну а наш хлеб любимая такая игра на контратаках. То есть поэтому у нас еще больше шансов было бы, если бы они пошли вперед, были свободные зоны, у нас бы появились голевые моменты еще по любому появились бы. Ну. Спасибо. Спасибо.